Так, здесь, пожалуйста. Я Голикова, Екатерина Ерговна, приехала с Мариуполя. У меня болен сын рассеянным склерозом. Ну, лечился он в областной клинике, лечился в Мариуполе. Нужных результатов не было, потому что временно на месяц ему легче, а потом опять то же самое чисто случайно к нам попала газета. Мы прочитали в газете, что можно там диск получить, что существует такой Авакьян. Мы позвонили в международный центр Авакьяна. Нам в течение недели выслали кассету. Вот, посмотрев эту кассету, он э, сразу у него воспрянул. Он сказал, мама, я вылечусь. Вот. Позвонили сюда, нам выслали эти приобретения Авакьяна, лекарства бионормалин, чай и свечи. Вот. После приема, после первого курса он уже почувствовал облегчение. Вот. У него, значит, он почувствовал, что у него позвоночник есть, плечи у него пекут. Живот он был такой темно-коричневого цвета, у него тело Здесь вот было впереди, после приема приобрел э, живот стал розовый, ну нормальный. Он говорит: мама, я до этого был мертвый, у меня все тело было мертвое. Сейчас он стал чувствовать. Чувствует колени. Ходить, конечно, он ходит с трудом, вот может стоять. Вот. Может на коленке стать, поднимается, но с трудом. Мы еще мало, только второй курс мы прошли. И у нас есть надежда, вот он верит очень в океану. И сказал, мама, езжай ты сейчас, а в следующий раз я приеду на машине после третьего курса. На ваш взгляд, что в основном помогает в этом во-первых, он принимает эти препараты, он сам принимает, он очень верит в это лечение. Медицину он не принимает, он отказывается, от любых лекарств отказывается. Ничего, никакие лекарства он не принимает. Он принимает только в океаны. Он очень верит. У него постоянно диск. Вот этот э, включенный, он смотрит каждый день этот диск. Перед тем, как принимать лекарства, он очень наш прочтет. И только тогда принимает. Все делает как положено. Не надо его ни напоминать, ничего. Он все сам все это делает. И мы тоже самые очень довольны.